Антоша будет рассказывать стихотворение о юный морец. Называется «В очках и без очков». Когда хожу я без очков, я насыпаю ножичку. И усить могу шкатулку, вполне приняв ее за булку. Зато в очках я никогда не вышел на спящего кота. И я вышел в сад через окно, не спутал почту и кино. Но для того, чтобы видеть сны, мне очки вовсе не нужны. И ночь нужна, и тишина, и звезды в небе, и луна. Нужна подушка и кровать, и нужно глаз не открывать. Молодец!